Каша не пригорает. Чайник закипает быстро. Термостойкая экологичная посуда Хелпина. В помощь каждой хозяйке. Кукмара. Толстостенная посуда, отлитая вручную. Кукмара. Удобная посуда. Вкусная еда. И сәнмісіз, қадірлі достар, здравствуйте! В эфире кулинарное шоу «Секреты татарской кухни». И сегодня вы узнаете не только новый рецепт, но и услышите много красивых песен. Потому что сегодня с нами популярный татарский певец, лауреат музыкальной премии Болгар радиоса Ришат Тухватуллин. Салям, Ришат. Спасибо, что пришел к нам на программу. Рассказывай, что принес. Я пришел не с пустыми руками. Конечно, это мои любимые первые два альбома. Первый — это мой аудио-CD и DVD, видеодиск первого моего концерта. Можно посмотрю? Конечно, это вам подарок. Спасибо, что пригласили меня на эту передачу. Ну, мы же тебе сказали давным-давно, научишься готовить, Ришат, мы тебя ждем. Ну, рассказывай, с каким рецептом пришел? Так, в связи с тем, что я много гастролирую, и в связи с тем у меня очень мало времени. Мне надо, если я домой приеду, что-то быстрое, вкусно. Вот это как раз-таки фаршированный перец. И ну, быстро, готовится и действительно быстро. Но я тоже люблю фаршированный перец и люблю, когда начинка, например, мясной фарш. Да. Сегодня мы так будем готовить, да, по этому да, рецепту? Конечно, конечно. Ну что ж, Ришат, давайте начнем. Фаршированный перец, кутарылган, барыш, козылбырыш в данном случае сегодня. И будем фаршировать его вкусным мясом. Ришат Тухватуллин, певец. Родился в селе Карамалы-Губиево Туймазинского района Башкортостана. Окончил Октябрьское музыкальное училище и Уфимскую государственную академию искусств. Ришат Тухватуллин – лауреат многих вокальных конкурсов, в числе которых республиканский конкурс «Тугантел-2006», Международный фестиваль татарской песни имени Рашита Вагапова, конкурс «Татар-Монны-2010», телевизионный конкурс фестиваля эстрадной песни «Голсар Сандугач», «Хрустальный соловей» в Башкортостане. В 2013 году певец выпустил свой первый альбом «Тулганай» и стал лауреатом первой национальной музыкальной премии Болгар радиосы. Итак, с чего начнем? Ну, давайте сначала отварим рис. Так, обычный непропаренный рис используем. Так, водичку сейчас я поставлю. Что ты делаешь обычно дома дальше? Ну, дальше начнем лук резать. Здесь понадобится очень много лука, чтобы приготовить фарш, который мы будем накладывать в перец. Как будем резать лук? Ну, как умеем, как учили. Как тебя учили? Ты же родом, кстати, из Башкирии. Как в Башкирии режут лук? Расскажи. Ну, сначала пополам. Почти так, как в Татарстане, кстати. Да. Так, я добавлю соль немножко в рис. Обязательно. Ты это делаешь? Обязательно. Так. Обязательно. Поставим на огонь. Отлично. Ришат, вот скажи, пожалуйста, башкирская и татарская кухня, они же примерно одинаковые. На каких блюдах вырос ты? Вот чем тебя кормили родители? Давай. У меня бабушки, они у меня очень рано ушли, но я помню, что они готовили балеш. Вкусно было с тыквой, я очень люблю, это с детства у меня пришло. А когда мои родители уже, они знали, что я люблю, и когда со школы я уже возвращался, всегда было то, что я люблю. Я люблю очень картошку, и вареную, и жареную, и печеную. Я их ел очень много, не знаю почему, и сегодня тоже Несколько очень гектаров люблю. ты съел, да, получается? Да. За всю свою молодость. Мы очень много в деревне выращиваем картошку. У нас почти гектар картошки там. Это моя шутка, правда была? Гектар картошки выращиваете? Да, где-то так. Ну, пускай будет полгектара. И, Ну, очень много. Надеюсь, у тебя есть в репертуаре песни про картошку? Ну, подумай. Ну, вот нас родители воспитали вот такими вот трудолюбивыми, чтобы работали, там, сами все могли. Мы в детстве в огороде постоянно работали. У нас очень много было работы. И вот так мы выросли уж. Ну, обычно говорят, бәрәңге утыртым, пешен шаптым Да. и бәрәңге ашадым. Ну, Правильно, да, сокращенно? Это вот школа армии вот такая, деревенская армия. Так, ну вот, а школа музыки у тебя с чего началась? Вот кто сказал тебе, Ришат, улым, хватит картошку сажать, давай петь начинать? Ну, это мне сам Бог дал такое желание, скажем, именно желание к музыке. И у меня с детства это было, я слушал, у меня аудиокассета была Фадиса Ганиева, башкирского народного артиста. И
переслушивал каждый день пускай Одну и ту же кассету. Да, одну и ту же кассету. И играл на баяне, подбирал все его песни там. Вот так. И у меня мама работает в клубе, директором клуба работала, завклубом. И каждое мероприятие я участвовал. И считай, что мама моя работала в клубе, и у меня на руках были все мои инструменты, доступ к инструментам. Там будь синтезатор, будь какой-нибудь курай, там гитара. На барабане только не играл. То есть ты играешь на нескольких инструментах? Да, владею. Не профессионально, но все равно играю. А вспомни, давай, Решат, какую песню ты вот в детстве пел? Есть у тебя какая-нибудь любимая песня? В детстве, конечно же. Ну, вот в клубе, например, все говорят, Решат, жерла, и ты пел. Я пел как раз-таки вот Фадис Иганеев, песню «Мина Шанамаль Талнара». Исполнишь нам хотя бы кусочек? Вот вспомним, что ты тот самый маленький Решат Тухватуллин, который пришел в клуб к маме, сел на барабан, в руки взял баян. Конечно. Күпме таңнар сүйіп оятты да, түннер болып қойып шектілер. Маңайыңа йыллар бір-бір артылы, қойып шегу шектілер. Кіші бәхетінен күнләшмеймін, кіші қойғысынан күлмеймін. Күзін шешке отқан ағаш көрсем, яз келген деп шаулап жүрмеймін. Молодец, Решат. Что, Руслан, давай тогда пересыпем в лук. Все у нас готово. Ага. Потом займемся перцем. Перцем. Да. Но лук у нас идет пока в начинку, да, весь? Ну да. Так. Сейчас я помешаю рис. Так. Отлично. И перец. Да. Вынимаем только сердцевинку, потому что нам как бы основная часть и нужна. Да, не надо же. Так, Решат, я думаю, давай мы воспользуемся маленькими ножами, с ними намного удобнее будет. Хорошо, хорошо. Решат, ну вот пел ты в клубе. Да. Мне кажется, был номером один в своей деревне. Ну а как вот в Октябрьское музыкальное училище поступил? Тебя родители отправили или сам решил? У меня мама всю эту кухню знает. И она говорила мне, это очень тяжелая работа. Это мне с детства твердила. И мама была против, чтобы я выбирал такую. Она была против, чтобы ты стал вокалистом? Ну, вокалистом, вообще музыкантом или кем я хотел вообще в то время. Ну, Бог посчитал, что я должен петь или быть в искусстве. И у меня было огромное желание поступить, получить образование музыкальное. Вот просто интересно было. И родителям я не сказал, что я поеду поступать в музыкальное училище. То есть собрал вещи и уехал? Просто уехал, да. Сказал в гости там, другу там. Я в гости к другу лет на 5. И баян забрал. Да нет, просто на недельку. Я приехал, поступил в музыкальное училище с отличием. У меня педагоги прям 5 поставили при поступлении. Но я поступал не как певец, а на баян. Все, у нас рис готов, мы его промыли. Сейчас давай все перемешаем, начинку сделаем. Так, лук, Да, фарш лук, и фарш, рис. рис мы все смешиваем. Да. Вот. Так. Давай все сюда. Решат, расскажи, вот как получилось в училище, что ты поступил на факультет игры на баяне, как он назывался? Он назывался, группа у нас «Башкирский народный хор». Да, а как из народного хора ты перешел Ну, там в солист? фольклор, там, Сольный. в общем, все было. Я поступил на баян, думал, буду играть на баяне. Ну, я услышал, как поют протяжные песни, именно акапельно там все. Вот и я говорю, вот такое даже бывает, оказывается. Я захотел петь и начал заниматься упорно вокалом. Мне просто желание было, и сейчас у меня желание, и, в общем, вот так все начиналось. И когда Решат на 2 курсе уже перешел на вокальное отделение, в углу пылился баян, а Решат пел песни. Давай еще одну, Решат. Алсу була, моңсу була,
туймазаның юллары. Слова не то, сейчас видите. Я точно чувствую, я тебе хотел сказать, перепутал, Решат. Эй. Алысу була, мұңысу була, туймазаның кишлері, туймазыда шәшке отты, яшілігімнің хислері, туймазыда шәшке отты, яшілігімнің хислері. Молодец, Решат, молодец. Передаем всему городу Туймазыме большой привет и продолжаем готовить тутырган барыш фаршбелен. Руслан, у нас все готово здесь. Ну, начинка, да, Начинка смешана, но что осталось добавить, как всегда? Ну, надо сейчас поперчить. Так, я тебе даю перец. Давай, Поперчить. сам смотри, ты у нас сегодня... Так, где у меня ложечка? Сейчас мы посолим. Посолить. Перца можно больше, не жалей. Но соли на такое количество фарша, мне кажется, 1 столовой ложки будет недостаточно. Да. Да, ну вот. Это я не 1,5. знаю, как надо солить. Я обычно на глаз все это делаю. Ну что ж, фарш у нас готов, и мы перейдем к самому интересному. Будем фаршировать наши красные перцы. Буквально через пару мгновений. Мы продолжаем готовить фаршированный перец. Сегодня с нами Решат Тухватуллин со своими песнями, хорошим настроением. Ну, можно сказать, обучает меня этому блюду, потому что я его лично сам никогда не готовил. Что мы делаем, Решат? Мастер-класс продолжается? Все готово здесь, сейчас надо заполнять. Самое интересное, фаршировать, да? Да, перец. Бисмилля ар-Рахман ар-Рахим. Процесс, мне кажется, на самом деле несложный. Берем наши заготовочки, фарш, Фарш и заполняем. да, фаршируем. заполняем, фаршируем. Решат, вот после музыкального училища ты поступил в Академию искусств Башкирии. Да. Да, в Уфе. Вот с какими мыслями туда поступал? Ну, благодаря, конечно же, педагогу в Октябрьском музыкальном училище Мусиной Галине Закировне, я благодаря ее труду я смог поступить в Уфимскую академию искусств. Меня взяли на вокальное отделение. Если у меня здесь было хоровой дирижер, то я поступил именно на вокальное отделение. Потому что у меня было желание учиться, научиться петь. Руслан, надо фарш хорошенько утрамбовать, чтобы потом, когда будет вариться, это, чтобы форму не Перец форму Да, не да. потерял, и перец, он же имеет момент такой, особенно в воде, он разваривается, становится мягким. Да, и чтобы вкуснее было, я думаю, когда фарш все-таки Побольше? Да, вкуснее. Решат, я предлагаю сегодня перчики приготовить в духовке, используя вот такую прозрачную, красивую, экологически чистую термостойкую посуду. Да. Так, здесь, видишь, все аккуратненько все получается у нас. Но как далась учеба вот в академии? То есть сразу запел, сразу стал популярным? Очень тяжело учился. Почему-то, потому что, во-первых, там оперная подготовка, оперные голоса, а я больше всего народного плана, и мои педагоги меня развивали именно в народном стиле. Я очень благодарен, что мои природные данные они сохранили. В академии учился на классе Сагиты Фарзаны Фаткуловны. И очень благодарен своим педагогам. Решат, а давай вспомним вот твой самый первый серьезный выход на сцену. Вот на большую сцену, к большой аудитории. Где это было? На каком конкурсе? Или вот расскажи. Да, первая моя большая сцена, это была в Уфе, телевизионный конкурс «Хрустальный соловей». Я там первый раз со своей песней уже выступал. «Гармун Мунго». Это были разные номинации. «Открытие года». Закрытие года. Ну, у меня была номинация «Приз надежды». Ну а вот вспомни конкурсы, которые проходили у нас в Казани. Вот популярный конкурс Татармана, например, да? Я прекрасно помню этот конкурс. Почему?
Потому что это был самый сложный конкурс, сколько я вот сейчас знаю, в какие конкурсы я участвовал. Почему? Потому что, во-первых, было много очень участников. Это было в 2010 году, Татар Муңы. Проходило в театре «Камал». И я приехал из Уфы, первый раз в Казань. Там было около 400 участников. Остались где-то человек 20 на финал только. Ну, благодаря вот Аллаху, наверное. Ты там занял 3-е место. 3-е место, да. Ришат, ну и по сегодняшней традиции давай вспомним песню, которую ты пел на Татар Муңы. Есть песня, башкирская народная песня «Эль-Малик». Его все пели на татарском, но она у меня уже выработалась, я его выучил по-башкирски, и получилась песня наполовину татарская, наполовину башкирская. Ну, с удовольствием послушаем. Эль-Малик, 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 туңдарды бедки мәлик, әллә яшьлек, әллә исәрлек, удганы гомер дәрде, бәдхид мәлик. Аппақ миккәне, йомшақ миккәне, әнейімдің құллары, салауат көпірікі өғуа ерген юллары. Ақсабатта ағыйық, сабата башық қиық, қызлып кеткен қара миық, несе көбәрін қиып. Аддығахыз йөрмәй, көміш ұла әрмәй. Янайым, тип яныма келгәс, несе көбәрін қиып. Итак, Руслан, сейчас надо приготовить соус. Для этого нам надо помидоры, лук и морковь. Отлично. Давай я займусь луком. Да, луком, а я морковь возьму. Как мы режем все? Поменьше? Да, кольцами, да. Полукольцами, Полукольцами, да. Так. И этот соус, получается, будет у нас для наших перчиков, да? Ришат, вот прошлый 2013 год, он был достаточно успешным в твоей карьере. Да, этот диск, конечно, благодарен своим композиторам этих песен, которые в этом диске. Благодарен своему продюсеру Рифату Ахметовичу. С помощью их я выпустил вот 2 своих диска уже. Так, лук у меня уже готов, я могу, в принципе, начинать тихонечко обжаривать. Конечно. Предлагаю взять красивую сковородочку с керамическим покрытием. На ней никогда ничего не подгорает. Добавляем масло. Так. Подсолнечное. Так. Лучок. Так. И помидоры мы еще режем, да? Да. Помидор. Так. Ришат, а скажи, пожалуйста, какие планы вот у тебя на 2014 год? Я готовлю новый альбом, он у меня скоро уже выйдет. Записываю уже последние песни. Вот. Как допишу, сразу же мы дадим большой тираж. Итак, Ришат, давай засыпаем морковь к нашему луку. Так, отлично. Помидоры. И по твоему же совету в наш соус мы добавляем, ну, я думаю, вот такую с бугорочком ложечку томатной пасты. Да. И все это на большом огне перемешиваем. Итак, Ришат, соус у нас готов. Овощи хорошенько потушились на масле. И сейчас на наши фаршированные перчики мы все это и... Смотри, пожалуйста, правильно я делаю. Сверху вот так вот помещаем. Все правильно, сейчас кипятком надо залить. Сверху, да? Ну, положи, пожалуйста. Так. И то же самое на остальные. Все немножко разровняем. И заливаем водичкой. Да, кипятком надо. Кипятком. Примерно, я думаю, до половины. Да? Совершенно правильно. И сколько мы готовим вот в духовке это все? Ну, минут максимум 40. 40, да? Да. Давай, Ришат. Отправляй первую тарелочку в духовочку, осторожненько. Через несколько минут, примерно минут через 40, мы будем пробовать наше блюдо. И надеюсь, оно мне как минимум понравится. Тутаралган Барыч – фаршированный перец.
Для начинки отварили и промыли рис, смешали его с мясным фаршем и мелко нарезанным луком. Перец очистили, наполнили подготовленной начинкой и уложили в форму для запекания. Для заправки обжарили на растительном масле репчатый лук, морковь, помидоры, добавили томатную пасту и выложили на фаршированный перец. Долили в форму горячей воды и поставили в духовку на 40 минут. Незаметно в компании Ришата прошли 40 минут, и мы открываем духовку. Аплодисменты, Ришат, ура! Опа! Горячо. Фаршированные перчики. Сейчас попробуем обязательно, налей пока нам вкусного чая. И если кто-то любит с бульоном, можно, конечно, и с бульоном это блюдо поесть. Но, в принципе, мы сейчас вот так вот красиво выложим. Но ты сам что любишь добавлять? Сметану, майонез обычно? Ну, не, майонез не очень, но сметану люблю, да. Так. Можно положить. Итак, ну, заметь, что наши перчики так прям вот фаршик аккуратненько находится внутри, и ничто у нас не разварилось, не распалось, все красиво. Все нормально, все как есть. Сметанки? Да. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Подожди, я тебе вот сейчас так вот красиво сделаю. Опа. Ну, будем пробовать? Да. Ришат, ну и пока наши перчики остывают, я тебе раскрою небольшой секрет. Мы стараемся все блюда готовить в красивой термостойкой посуде, потому что получается вкусно, полезно и быстро. И чтобы ты дома заваривал красивый вкусный чай, бренд Хелпина, Васильевский стекольный завод, дарит тебе красивый чайник, ручная работа, заваривай чай на здоровье и радуй своих друзей и близких. Рахмат, спасибо большое. Ришат, наконец-то настал момент, перчики у нас остыли. Попробуем? Ага. Попробуй. Давай, ты первый. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Давай, бисмиллахир-рахманир-рахим. Получилось очень вкусно. Знаешь почему? Почему? Потому что ты много пел красивых песен? Не только. Но самое главное, татарской кухне надо готовить с душой. Но мы всегда готовим с душой, кстати. Вот, и поэтому у нас, наверное, очень вкусно получилось. Но я свое мнение скажу. Мне кажется, лук надо было резать чуть меньше, да? Но вот то, что мы не пересолили, и то, что у нас много мяса там, это и есть. Это придает нашему блюду дополнительные 10 баллов. Ришат, большое спасибо, что вкусно меня накормил. И от нашего партнера Кукмарского завода металлопосуды я вручаю тебе настоящую, новую сковородку с керамическим покрытием. Это высококачественные материалы, немецкое качество. Готовь на здоровье с хорошим настроением. Бренд Кукмара. Попробуйте и вы, дорогие друзья. Руслан, спасибо за подарки, спасибо за то, что пригласили меня. И, конечно же, моя любимая песня для вас. Дорогие друзья, Ришат Тухватуллин сегодня с нами готовил. И финальная песня. Слушаем, радуемся, хлопаем. Құлақ саласыл яр, илахи бұл мұңға, мен шушы таңнарда әйләнедім бұл-бұлға, тыңлашы сандуғаш, сірлерін көйлеш, ол менің хислеріні үздіріп сөйлеш. Ол менің хислеріні үздіріп сөйлеш. Программа «Секреты татарской кухни» говорит вам до свидания, Руслан. Спасибо, что были с нами. Рахмат, Ришат, до новых встреч. Пока-пока. Блюда, приготовленные в посуде из термостойкого стекла, прекрасно сохраняют вкусовые качества и аромат продукта. Экологичная посуда Хелпина. Помощь каждой хозяйке. Кукмара. Толстостенная посуда, отлитая вручную. Кукмара. Удобная посуда. Вкусная еда.